Всем привет! У нас прошли дожди и очень сильно понизилась температура. Сейчас плюс 6. Прохладновато. По-моему, я рано закончил отопительный сезон. Наверное, сегодня затоплю печку. Пятница? Полетели! Это им на 10 минут. Мешу хлебушек, а перед этим замесил на печенюшке тесто песочное на жиру по моему рецепту, но с небольшим дополнением. Добавил туда кукурузную крупу. Получатся кукурузные печенья. Они очень вкусные. Дело в том, что кукурузка, она не вступает в реакцию в тесте. Она грубая, в ней нет клейковины, поэтому она как бы не играет на сам процесс замеса теста. Она идет просто как наполнитель. Так что, если есть желание, попробуйте, сделайте песочное печенье с кукурузной крупой. Это очень вкусно. Не знаю, от жары или от холода, но дверь чуть просела. Надо приподнять. О. Теперь красота. Сегодня солнышко, но завтра уже обещают дожди, причем ливни, и причем дня на 3-4. Поэтому хочу сегодня накосить травы зеленой для кроликов, чтобы было на несколько дней. А сложу его сюда рядом с сеном. Тем более скоро начнется уже и новый сенокос. И нужно будет заготавливать новое сено, его тоже нужно будет куда-то складывать.
Пока косил траву и складывал ее в закрома, успел испечься хлебушек. Теперь можно и отдохнуть от трудов праведных. Я, кстати, не рассказывал давно про свой чайный гриб. Я благополучно его уже пью. Уже подсадил на гриб бабушку и дедушку. У меня он уже разделился, дал им один гриб. Следующий гриб пойдет сватам. Им тоже понравилась камбуча. Тоже хотят пить. Он мало того, что лечебный, а еще и газированный, холодный. Особенно когда жарко. Так хорошо утоляет жажду. Честно говоря, я пока никаких изменений у себя не заметил. Может, все впереди. Но в любом случае вещь хорошая. О! Балдеж. По ночам достаточно прохладно. Чтоб мой инжир не замерз, я его накрываю бочкой на ночь. Не успел оглянуться, как пролетел месяц, и опять пора платить за коммуналку. Заработать не получается, а вот тратить легко. Это уже утро воскресенья. Вчера целый день лил дождь. Ой, сегодня тоже накрапывает, погода мерзопакостная. Я управлялся, что-то сопли потекли. Замерз. Холодно. Вот. В продолжении темы чайного гриба, камбучи. Я когда первые сливал гриб, когда только рос, сливал первый чай, я его не выливал, а оставлял. И гриб перерабатывает чай в уксусную кислоту и в спирты. Ну, спирт выветрился, а уксус остался. Причем у уксуса очень такой благородный вкус от этого гриба чайного получился. И я решил из него сделать бальзамический уксус. По рецептуре все сделал, но только не из винного сусла, виноградного сусла,
сделал бальзамик, а из чайного гриба. И настаивается он у меня будет не 12 лет и больше, а вот уже в принципе готов. Я его проварил, уксус с базиликом сушеным, добавил немножко меда. На вкус получился для салатов, для всяких заправок очень классно. Даже к мясу что-то для соусов. Просто у него такой специфический запах благородный. Уж поверьте мне, как повару, я много чего перепробовал. Я имею в виду бальзамических уксусов. И этот ничуть не хуже оригинального, хорошего бальзамического. Так что, если хотите, ловите эту идею. Дождь закончился. Закончился ветер. Оборвало все, что мы с дедушкой делали. Придется ремонтировать. Этому дереву абрикосы уже лет 15. И за все время я не видел урожая. Ну, те 30 абрикос за все время урожаем не назовешь. Поэтому, скорее всего, дерево я буду удалять. Но буду удалять постепенно, буду отрезать по ветке в течение лета и давать кроликам. А потом уже оставшееся спилю. А на его место посажу что-нибудь более полезное. Или вообще ничего не посажу. Только место занимает. Кстати, начался сезон улиток. Только что ходил, смотрел. Смотрю, выползли. После дождика тепло. Так что сейчас убираю. И иду на тихую охоту. С первым уловом. О.
Ну, это точно не сломается. Утро следующего дня. Вчера целый день лил дождь. Заниматься было невозможно чем-либо. Поэтому все дела делаю сегодня. С утра сейчас поставлю вариться улиток, которых я собрал вчера. И нужно сходить за новой порцией. После дождика как раз тепленько. Их должно быть сегодня очень много. Будем делать заготовки на зиму. Чтобы уже потом, даст Бог, зимой, долгими зимними вечерами, под стакан доброго анжуйского вина можно было скушать дюжину улиток по-бургундски. Нужно что-то приготовить на гарнир. Одолжу у курочек пшеничной крупы. Думаю, они не будут возражать. Как после дождя все пошло в рост. И шпинат прям густой, красивый. И укропчик. Лучок, чесночок. Ой. А цветочки цветут, радуют глаз. Сварил вчерашних улиточек. Я даю им сутки на то, чтобы они сами себя почистили
выкатали все ненужное. Варил на газовой плите. Она у меня как НЗ на случай отключения электроэнергии. Вот. А варил потому, что поставил на плиту электрическую кастрюлю, а она оказалась у меня прохудилась, и там дырочка, и начала течь, залила мне всю плиту, вырубился автомат, так что я остался без электроплиты где-то на неделю, наверное, точно, пока она там внутри не просохнет. Кашу варил, кстати, тоже на газовой плитке. Ракушки потом пойдут курочкам. Это и кальций. И в ракушках остаются еще желудки от улиток. Так что у курей сегодня праздник. А вот что я еще привез от бабушки и дедушки. Это красный фундук. У него и цветы, и листики, и орешки, все красного цвета. Редкий, и он еще круглый, а не продолговатый, как обычный фундук. Так что будем ждать урожая. Он прижился, все нормально. Вчера было тепло и солнечно, а ночью прошел дождь. Поэтому уличные работы опять откладываются. Но мы все знаем, что впереди у нас большой православный праздник, Воскрешение Христа, Пасха. Поэтому в доме тоже много работы. Нужно сделать кое-какую уборку, подготовиться. Пока вода на улиток закипает, я займусь подготовкой к Пасхе, а именно почищу ковер на кухне. Очень он уж грязный. Во время срочной службы в учебке у нас было такое по субботам, как заплыв назывался. Брали ведро горячей воды, натирали туда кусок хозяйственного мыла, взбивали пену и в кубрике полы вот этой пеной, щеткой вычухивали до блеска.
каждую субботу. Не у всякой хозяйки было так чисто. По классике улитка достается из ракушки полностью. Вот, с желудком совсем. И ракушка остается чистая. Эти ракушки потом вывариваются. И улиточки чистятся, потом берется сливочное масло, мягкое, размягченное, чесночок и зелень петрушки. Все это смешивается, делается такая паста. И обратно в ракушку вкладывается вот эта вот ножка, почищенная уже без желудка. И сама ракушка заделывается вот этой массой. Отверстие замазывается маслом с зеленью и с чесноком. А потом эти улиточки, у них есть специальные такие сковородочки с выемками. В эти выемки вставляется вот эти ракушки и запекается все это в печи либо в духовке. Как-то так. Четверг, у нас туман, я иду опять за улитками. Кошечкам кашечка. Опять я буду сливать вино уже в черную бочку и окончательно.
так как до Пасхи нужно доделать капельный полив. А эту бочку из-под вина синюю я буду использовать именно для него. Вся система будет запитываться от этой бочки. Я поставлю ее в огороде прямо со столиком и подключу к ней капельку. Блажен тот, кто познал напиток сей. Ну все, на этом я заканчиваю. Спасибо, что смотрели. Если есть желание помочь мне и моему каналу, в описании реквизиты. Давайте, до новых встреч. Подписывайтесь, ставьте лайки. Пока.